Лиза одевает кукол своих. И куда мы собираемся, Лиз? Мы собираемся идти в контактный зоопарк и кормить животных, и смотреть на них. Сейчас соберем кукол, Алису и... Как эту Лизу зовут, забыла? Алиса. Тоже Алиса? Алиса. Как? Алиса. Алиса. Ничего себе имена какие ты придумала. Запомнить бы. Почти готово. А пока... Нет, я один шаг. Обратно. Разверни. Выверни вот так, чтобы костюмчик был. Во. Такая шапочка, да? С куколками Лол, да? Покажи нам ее. Все, я готова идти на прогулку. Скорее, скорее к животным. Тише, я тебе рюкзак занял. Сейчас Лиза еще оденет вот такую мягкую курточку, чтобы куколка не замерзла точно. У тебя все готово. Пошли. Сейчас я позову свою подружку. Подружка, ты там не замерзла? Мы идем смотреть курочек, да? Ой, вы слышите, уже их не щебет. Мама, мама, посмотри, это петушок. А это что за курочки такие странные? А, я знаю, это же цицарки. Цицарки. Вот какая красотка. Лиза так быстро ходит, что я за ней не успеваю. Подружка, ну ты где? Я здесь, какие ребята маленькие. Где? Вот. А ну пойдем посмотрим ближе. А твоей детке нравится контактный зоопарк? Ой, да. Ребята, ребята, здесь павлин индийский. Посмотрите. Давай приблизим скорее его. Давай. Привет. Ребята, ребята, а это белый павлин. Это просто невероятный павлин. Посмотрите, что у него на голове. Привет. Поздоровался, вы видели? Так, ну это кролики. Такие у нас в деревне у родителей. Иди сюда, иди сюда. Что случилось? Иди сюда, мам, там нужно обязательно умеет. А ну-ка, что там? Это что? Это кто? Это крыса? Ребята, это вообще я не могу больше терпеть. Знаете что? Здесь есть птички, у которых длинные ноги и длинная шея. Подсказывайте скорее, кто это? Это же страусы! Вот они, друзья. Привет! Привет, привет! Поймешь, что в этом есть. А те оттуда сказали. А вот эти кто? Да. Тоже его птенцы или кто вы? Страусы, только другой породы. Интересно, можно его погладить или нет? Сейчас проверим. Ну, конечно, нет. А кто здесь? Вы что, тут пикник устроили? А ну-ка, давайте. Я проголодалась. Ну что, устроим пикник. Лиза, что ты там приготовила? Да, кукурузку. Кукурузка, бананчик, грушка и мороженое. И носочек. И носочек. Да, это... Я буду кукурузку кушать. Да? Скажи. Давай. А мне детки... А твоя детка что будет? А я хочу грушу. Грушку? О, поделись, дай мне половинку грушки. Ой, сейчас. Вау, Лиза дала нам половину груши.
Ну хорошо, сейчас мы покушаем ее. Спасибо, очень сладко. Я еще хочу кукурузки. Я хочу вот это. И попить, конечно же. Это моя соточка. Ну поделись, не жадничай. Нет, Ну, Крайбэби. это не я, Крайбэби, я Алиса. Ну, Алиса. Нет, Ну, на, ладно. взяла свою бутылочку. Это моя. Ну, ладно, моя вот такая будет тоже бутылочка, ничего. А ты чего разделась? Тебе уже жарко? Да. Все, хочу носочки. Правда, солнце такое светит яркое, что Я хочу раздеться. я хочу раздеться, это точно. Мама, ты взяла нам горшочек? Хочется писать. Один только. Ну, давай, посади меня пописать. Ой, а чего ты меня не раздела, посадила так? Ну, пусть так. Она не раздевается. Ладно, понарошку. Дружка, Алиса, иди играть. В лес пойдем гулять. Смотри, какой он большой и красивый. Ой, я нашла клубничку. Я ее за ним. Что ты нашла? Клубничку. Где? Покажи. Вау, где? Покажи, клубничка была. Вот здесь. Ой, держи. Спасибо. У меня нету еще. Очень вкусная, Она спасибо. пропала. Ой, я что-то вижу красное. Это клубника. Нет, это соус. Это клубника. Я Ну, думаю... покорми детку свою. Ой, она грязная. Пойдем домой. Надо помыть, да? А мне дай клубничку тоже, хочу съесть. Она еще не мытая. Нужно вытереть салфетками. У тебя есть влажные салфетки? Есть. Есть? Ну, вытирай. Все, клубника очень вкусная, ее можно есть. Ой, какая вкусная и сладкая, ням-ням-ням. И заходила, искала клубнику и не нашла, и прошла мимо. Вот она, клубника, покажи нам. Только грязная. Грязная, нужно ее помыть, потому что там скопились микробы и грязь. Ну что, ребята, мы пошли мыть клубнику, а вы подписывайтесь на канал Лиза Kids Queen и ждите наши следующие видео. Пока-пока!